В самом начале войны, в первые числа марта, в экопарк прилетели бомбы. Первые из них попали коленям. Погибло около 10 животных, а остальные, разрушив все остальные вольеры, выпустив в природу и косуль, у нас была очень большая коллекция копытных, выпустив их в лес, все убежали. Сегодня мы восстанавливаем парк, и сегодня поселок Казачи Сумской области, наши друзья, Гала Виктор Григорьевич, Дмитрий его партнер, нам презентовали, подарили 46 особей, 26 оленей, 20 ланей. То есть мы все возрождаем с нуля, выпустили их большую территорию, у них будет больше 25 гектар, они будут размножаться, и все они будут в программе выпуска животных в природу. Дай бог, через пару лет эта популяция разрастется, и мы будем этих животных выпускать в природу, в Харьковские леса, которые сегодня неслыханно, невозможно описать словами, как пострадали, будем выпускать животных на волю. Мы этих оленей привезли из Сумской области, Конотопский район, село Козацке. Ваш парк, он надыхает, потому что в этот тяжкий час, Ви відновлюєтеся, вистанавлюєте, звозите тварин сюди, тобто даєте надію людям і всій Україні. Такі спільні проекти, які ми сьогодні зробили, надзвичайно щасливий бути присутнім. І дійсно сподіваюся, що це не перший і не останній спільний проект наш. Ми вас чекаємо. приходите, долина камней, долина родителей. Потихонечку мы запускаем этот проект. Здесь будет большое лебединое озеро, пар камней и огромное количество копытных, разнообразных копытных. Приходите.